Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео поговорим с вами о животном мире. Поговорим о том, как животные, именно 10 живых существ, которые обладают особой энергетикой, и встреча именно с ними может предвещать какое-либо событие в вашей жизни. Друзья, очень важная информация, поэтому обязательно просмотрите это видео от начала до конца. Прямо сейчас, друзья, ставьте лайк этому видео. Это наш с вами энергообмен. Кто ставит лайк, тому деньги приходят легко. Итак, друзья, в природе есть 10 живых существ, которые обладают своей особой энергетикой, и встреча с которыми может предвещать какое-либо событие в вашей жизни. В древних преданиях говорится о том, что встреча с одним из них отождествляется с каким-либо определенным знаком, мимо которого нельзя пройти, чтобы не обратить на него внимания. Наши предки считали, что определенные растения и животные появляются не зря. Это было как благословение, как связь с энергиями, как с положительными, так и отрицательными. Встречая на своем пути одно из этих живых существ, они считали, что это знак чего-то важного. Принимали это за предупреждение на энергетическом уровне и знали, что этим нужно обязательно воспользоваться, чтобы привлечь хорошие события и обойти неприятные. Случайных встреч с определенными живыми существами не бывает. Эти существа все особенные, и встреча с ними напоминает вам о чем-то или предупреждает о том, что вам предстоят изменения в жизни. И далее в этом видео мы поговорим об этих живых существах, встреча с которыми – это подсказка для вас судьбы. Итак, первое – это сова. Это одно из этих существ, эта птица считается символом, который заключает в себе глубокую мудрость. В то же время встреча с ней является предвестником несчастья. Проверено то, что эта птица знает о происходящем больше, чем сам человек, так как ее энергетическое поле очень сильное. Она пытается предупредить человека о том, что его ждет на энергетическом уровне. События, о которых она предвещает, не всегда плохие, а наоборот в основном хорошие. Все зависит здесь от того, когда вы ее встретите и в каком настроении. Если в четный день, то это к хорошим событиям, а вот встреча в нечетные дни может привести к проблемам. Настроение говорит само за себя, поэтому даже если вы встретите ее в день с нечетным числом, обязательно скажите следующие слова. «Зло от тебя, сова, не принимаю, а вот весть о приятных событиях ожидаю». Так вы быстро будете нейтрализовывать негатив. Сова появилась на вашем пути, и это говорит о том, что она беспокоится о вас и старается предупредить, а может быть и подготовить вас к чему-то, что вскоре произойдет в вашей жизни. Сразу же пугаться не стоит, будьте спокойны, держите себя в руках, вы должны быть готовы как к плохим, так и хорошим новостям, ведь очень важно не упустить то хорошее, что у вас должно произойти, и воспользоваться этим себе во благо. Встреча с совой еще раз подтверждает то, что в данный момент обладатель сильной и могущественной энергии, которая может творить чудеса. Поэтому ее силу направьте в нужное русло, выбрав правильное направление и приняв единственно правильное для себя решение, что поможет сделать обязательно верный выбор. В основном сова не является знаком неудач и предвестником потерь. Исключение – это когда две птицы с криком дерутся над вашим домом. Тогда нужно быть готовым к неприятным событиям. Сова сама по себе – это благородная птица, и часто она предвещает события, которые связаны с успехом. Далее уделим внимание кошке. Кошка часто, когда вы идете по улице, у вас на дороге именно встречается кошка, которая появилась перед вами как бы из ниоткуда, или же, возможно, увяжется за вами. Вы ее прогоняете, а она все равно идет за вами.
Знаете, это все неспроста. Кошка считается символом интуиции. Если она вас преследует, то вы должны непременно прислушаться к своему внутреннему голосу. Увязавшись за вами, она пытается вам что-то подсказать, натолкнуть вас на правильные мысли. Поэтому не игнорируйте ее и берите во внимание данную ситуацию. Вы должны помнить, что кошка выполняет свою миссию, напоминая вам об интуиции. Энергия кошки взаимосвязана с сильными энергетиками и окружающим вас миром. Она способна, выбрав человека, помогать ему также восстанавливать энергетическое биополе, так как она видит, когда в нем появляются пробоины. Если кошка пришла к вам на помощь, погладьте ее и угостите, от души поблагодарив за помощь. А вот кот, который возник перед вами, это сгусток сильнейших энергий, которые могут изменить что-либо в вашей жизни в лучшую сторону. Обязательно нужно обратить внимание на цвет шерсти встретившейся вам кошки, так как это тоже имеет большое значение. Если белая кошка, то сулит вам перемену в личной жизни, причем благоприятную, связанную с любовью и радостью. Рыжая кошка предвещает о том, что произойдет ряд благоприятных перемен, а возможно, вы в ближайшее время отправитесь в путешествие. Черная кошка может предвещать как удачу, так и наоборот. Здесь все зависит от чистоты души человека. Если вам после такой встречи не повезло, начните менять свое отношение к окружающему миру и людям. Пересмотрите свои взгляды на жизнь. А еще это символ мудрости. Возможно, вам ее и не хватает, а возможно, вы себя недооцениваете. Далее ворон. Это птица, о которой сложилось недоброе мнение. Считается, что ее энергетика напрямую связана с негативом, что с ее появлением связаны не совсем хорошие, а порой и очень плохие новости. Правда, мало кто догадывается о том, что ворон собой олицетворяет истину, и у многих народов он был священной птицей, так как имеет сильную энергетику. С ним также связаны такие события, которые объяснить, как ни пытались, люди не смогли. Если вам встретился ворон, то это предвещает то, что перед вами очень скоро откроется истинное положение вещей в вашей жизни. Только познав истину, вы сможете стать не только очень мудрым, но и сильным человеком. Ворон же предупреждает вас о том, чтобы вы не упустили свой шанс. Далее олень. Конечно же, олень не во всех регионах нашей страны он есть, да и в других странах. Но знайте, что это удивительное прекрасное животное, которое имеет светлую энергетику. Если вам посчастливилось встретиться с оленем, вы должны ощутить внутреннее спокойствие. Вам не нужно в этот момент о чем-то переживать. Отпустите все плохое и принимайте все то, что сейчас происходит в вашей жизни, только с пониманием. Научитесь быть терпеливыми, выносливыми, и жизнь очень скоро порадует вас приятными и радостными моментами. Всему, как говорится, свое время. Олень – это вообще гордое животное, которое всегда держит свою голову высоко. Поэтому следуйте простой истине, не теряйтесь ни перед какими проблемами и препятствиями. Знайте, что все это носит в вашей жизни временный характер, и очень скоро вы сможете это все преодолеть. Соберитесь, держите высоко голову и двигайтесь только вперед. Самое главное, что ваша внутренняя красота в любой обстановке должна оставаться при вас. Далее кролик. Знаете, кролики – это славные, добрые животные. Это символ весны, который связан тесно с тем, что все вокруг просыпается после длительной зимы, оживает, наполняется радостью и теплом. Все знают о том, что кролики быстро размножаются, поэтому они являются символом, который связан с плодородием и изобилием. Они по жизни веселятся и находятся в постоянном движении, поэтому будьте уверены в том, что в вашей жизни обязательно наступят счастливые перемены, которые принесут с собой удачу, благополучие. Они будут способствовать тому, чтобы ваша жизнь изменилась к лучшему. Стоит лишь немного подождать, и белая полоса уже на пороге.
Далее ящерица. Ящерица – это пресмыкающаяся, неприметная, старается спрятаться, чтобы не быть на виду. Но если вы не знаете, знаете, что энергетика у этих существ очень сильная. Ящерица является символом сновидений. Если вам на дороге или еще где-то встретилась ящерица, то вам нужно обратить внимание на свои сны, которые вам в последнее время снятся. Ведь именно во сне в этот период вы увидите предстоящие события, которые смогут оказать большое влияние на вашу жизнь. Ящерица подсказывает вам на то, что на данном этапе в вашей жизни происходит что-то хаотичное, действия непоследовательны, а вы в этот период тратите много нужных энергий, поэтому обратите на это свое внимание и постарайтесь упорядочить происходящее. Как вариант, можете завести блокнот, в котором вы будете записывать то, о чем вы мечтаете, и, возможно, вы сами не заметите, как быстро ваши мечты смогут воплотиться в жизнь. Еще ящерицы символизируют успех. Если вы решили заняться бизнесом, поступить в институт или, как вариант, поменять свою работу, не переживайте, совершайте, у вас все получится, и дальше более, чем вы могли себе представить. Результат произойдет все ваши ожидания, а встреча с ящерицей принесет вам в жизнь важные для вас изменения. Далее змея. И как бы не хотелось ее приукрасить, но все равно мы ее не любим, потому что змея вызывает страх, негативные ощущения, поэтому, встретив змею на своем пути, вы, конечно же, решите, что это не к добру. Но большинство случаев говорит о том, что это далеко не так. Змея – это символ, который связан с большой мудростью, с мужеством и силой. Со змеями тесно связана энергетика самой Земли. Поэтому, если вы увидели змею, вы должны понимать, что вы сами обладатели сильной внутренней энергии. Вы, возможно, о ней не подозреваете, но это так и есть. Поэтому старайтесь прислушиваться к своей интуиции и направить вашу энергию в нужном направлении. Вам подвластно все, что вам по силам. Поэтому не нужно сидеть сложа руки, действуйте, успех вам точно будет гарантирован. Встреча со змеей – это предвестник хороших перемен. Далее стрекоза. Стрекозу вы можете встретить, скорее всего, в том месте, где есть водоем. Если вы увидели ее, то это значит, что вам хотят напомнить о том, что вы являетесь частичкой природы и можете черпать энергии с нее. Ведь все вокруг пронизано положительными энергиями, и вы сами прекрасный и гармоничный человек, что у вас есть важная цель на Земле. Стрекоза как бы связывает между собой два мира – мир предков и настоящее время. Она способна указать на то, что вы сильный и умный человек, что способны получать от жизни то, что только пожелаете. Далее Божья коробка. Божья коробка – это насекомое, которое символизирует собой удачу. Если она попадется вам на глаза, знайте, что вас ожидает что-то приятное и хорошее. Встреча с ней указывает на то, что добро всегда одерживает верх над злом, и негативные энергии всегда заменяют положительные. Она не так просто встречается на вашем пути, она своим появлением хочет подбодрить вас, показать вам, что у вас хорошая жизнь, что если на данном этапе имеются неприятности, они очень скоро уйдут, и солнышко засияет на вашем пути. Возможная встреча с Божьей коровкой изменит вашу жизнь в лучшую сторону, и это произойдет очень скоро. А если она еще и сядет на вас, то это будет означать, что счастье наполнит вашу жизнь. Поэтому, друзья, увидев этих живых существ, знайте, что это маленькие энергетические посланники радости. При виде их создается приятное ощущение. Радость и счастье начинают переполнять сердце. Они мгновенно способны поднять настроение. И это не просто совпадение, это энергия, которой они наделены. Она способна творить поистине чудеса, привлекая в вашу жизнь удачу,
гармонию, счастье, любовь, изобилие, достаток. Главное от вас, что вы обращали внимание на такие встречи, потому что они в корне могут изменить вашу жизнь. Поэтому ни в коем случае не игнорируйте эти знаки. Не думайте о том, что если появляется именно то или иное животное или насекомое, это не всегда каким-то бедам и неприятностям. Возможно, вам нужно остановиться, проанализировать свою жизнь, подумать о том, что вы сейчас в данный момент делаете не так, и после этого идти дальше. В вашей жизни всегда будет все получаться прекрасно и хорошо. Друзья, с вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Обязательно подписывайтесь на наш канал, обязательно ставьте лайк этому видео, обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви и гармонии. Друзья, прямо сейчас на экране видите два прямоугольника. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Всех вам благ. Услышимся с вами в следующем видео.